Ребятки, всем привет! Сегодня зашел такой автомобиль. Человек говорит, удар незначительный, но это отнюдь не так. У нас передняя правая часть бампера внутри, от этого идет нахлест капота, капот надулся, выдавило крыло в бок, есть залом, это мы уберем по PDF. Также имеются следы на бампере, видно было, что удар был, треснутая решетка. Здесь рамка внутри, ее тоже видно, надулась, фара, уши оторванные, и внутри осыпался пластик усилителя. Это все хозяйство сейчас разберу, отдефектую, что внутри, и хочу порекомендовать сделать по минимуму, то есть это ремонт PDF, выставим все по зазорам, отполируем, и я надеюсь, что все обойдется малой кровью. Смотрим. Ни одного уха не осталось целого, про что я и говорил. Вроде удар небольшой, а вывалилось все. Ну вот это все можно будет подлечить. Самое главное, чтобы потом не потело. Остались только кронштейны от фар. Мы их назад туда прилепим, припаяем. И отсюда, если сбоку смотреть, видно, что вся рамка внутри, и радиаторы, и все вот это хозяйство примято. Есть небольшие следы на передней балке, тоже поправим. Деформация у передней решетки тоже поправим, постучим. Все на место поддернем. Клочки всякие. Усилитель бампера здесь тоже что-то должно быть. Вон оно все уваливается. Да, отлетел усилитель, тоже его поправим, форсунка фары. Здесь бампер надулся, тоже подогреем. Ну, и будем восстанавливать. Потянул рамку радиатора, восстановил кору, здесь который есть. Также поддернул, закрепил капот, посадил шишку. Когда тянул рамку, посадил на место крыло. Сейчас зазорчики все одинаковые. А также максимально убрал вот здесь вмятину, которая была с прилеганием бампера. Залом здесь был.
Сейчас спаяем фару, все осколки, сделаем ее герметичной, припаяем все уши и будем устанавливать туда на место ее по зазорчикам. Останется у нас ремонт бампера. Потом все закидаем на место и посмотрим, что получилось. Вот спаял все детище, все ушки, все на месте. Сейчас установим.